Отношения в семье должны быть хорошие. Родители не должны делать ничего плохого. Семья – это мама, семья – это папа, семья – это у меня есть кошечка дома. Благополучная семья – это когда помогают друг другу и уважают. Если никто не помогает, значит, это не семья. Мы очень добродушные. Семья – это когда дружно помогают, дружно побеждают. Это когда родители хорошие. Семья – это мама, семья – это бабушка. Я люблю свою семью. Семья – это любовь, понимание. У нас семья дружная. Мы едем на природу. Родители всегда везде берут. Мы всегда вместе. Мы любим друг друга. Семья – это когда друг другу все помогают и ухаживают за ребенком. Мои родители за мной ухаживают. Еду для меня готовят. Со мной родители играют, гуляют. В общем, у нас дружная семья. Семья должна быть хорошей. Когда что-то говорят мамы детям, тогда они должны слушаться родителей. Когда помогают. Когда мама с папой любят. Ну, семья – это когда там помогают, там поддерживают там. Моя семья хорошая, потому что за мной ухаживают. Подарки дарят, внимательные очень. У меня самая лучшая семья на свете. Это когда любят, делают хорошую работу, и всегда я детей любят. Семья – это когда мама с папой любят детей, родители гуляют с ребенком и веселятся, бегают, прыгают. Меня мои родители веселят. Мой папа мне показывает фокусы. Я считаю, что у меня счастливая семья. Это когда друг другу дарят подарки, когда помогают друг другу. Я помогаю, например, маме убираться. Папе помогаю. Один раз помогла провода развязать. Это круто. Мне родители помогают уроки делать. Они очень внимательны и за мной всегда следят. Это когда любят. Когда кайфуют. Когда дружат. Когда не ругаются. Когда все делают вместе. Я не мог бы существовать без мамы и папы. Это когда любят, дружат и играют. Мне семья, папа, мама, брат и я. Мы играем с братом, строим башню из кубиков и веселимся. Гуляем на каток, ходим кататься, учиться на коньках. Мои мамы и папы дружат со мной. А мои родители никогда не бросят. Это настоящая семья. Это когда дружат, играют вместе. У меня есть брат Альберт. Мы с ним неразлучны. Мы вместе играем, гуляем. Я люблю своего брата. А мама с папой любят нас.